В мире, как на дрожжах, растут все новые и новые биолаборатории, находящиеся под контролем США. Причем, по странному совпадению, у российских и китайских границ. Конечно же, тут возникают вопросы. Нам говорят, что у наших границ функционируют мирные санэпидстанции, но они почему-то больше напоминают Форт Детрик в Мэриленде, где американцы десятилетиями работают в области военной биологии. Николай Патрушев, секретарь Совета безопасности России. Свои лаборатории, разбросанные по всему миру, американцы называют исследовательскими центрами по борьбе с опасными заболеваниями. Но вот что странно, люди, которые живут рядом, наоборот часто заболевают, причем болезнями, не характерными для определенной местности. Так было в Грузии, вокруг исследовательского центра общественного здравоохранения имени Лугара в пригороде Тбилиси, где еще при Михаиле Саакашвили начали работать медики из подразделения сухопутных войск США. Жители поселка Алексеевка периодически жаловались на плохое самочувствие. 3 года назад бывший министр безопасности страны даже обращался к Дональду Трампу. Игорь Георгадзе просил бывшего президента США расследовать эксперименты над людьми, которые американцы якобы проводили на территории центра. В прошлом году глава Национального центра по контролю за заболеваниями Минздрава Грузии назвал исследовательский центр богатством страны. Амиран Гамкрилидзе сказал, что там хранятся патогены, которые могли бы стать опасным биологическим оружием в руках террористов. Биоматериалы собирали последние 70 лет. Амиран Гамкрилидзе, глава Национального центра по контролю за заболеваниями Минздрава Грузии. Это одна из мощнейших лабораторий в регионе, и она является частью безопасности страны с точки зрения биологической и медицинской защиты. Лаборатория может идентифицировать множество опасных вирусов и бактерий. В биобезопасности существует всего 4 уровня. Данная лаборатория удовлетворяет 3-й уровень, что означает, что там можно работать с самыми страшными патогенами. Доступ в лабораторию есть только у 5 человек, так что мало кто знает, что на самом деле скрывается за стенами центра Лугара. Вопросы у России вызывает также деятельность американских лабораторий в Казахстане, Таджикистане и Узбекистане. Все они появились после развала СССР на базе советских институтов. Поначалу центры специализировались на разработке вакцины от тифа, чумы и холеры. Во время гонки вооружений появилась информация, что там испытывают биологическое и химическое оружие. Когда Советский Союз распался, США предложили помочь Москве ликвидировать запасы опасных веществ в бывших советских республиках. Была разработана целая программа совместного уменьшения угрозы. Ее инициаторы – американские сенаторы Сэм Нан и Ричард Лугар, чьим именем как раз и названа лаборатория в Грузии. Заокеанские специалисты собирали штаммы в лабораториях и вывозили в западные исследовательские центры. Деятельность многих институтов до сих пор финансируется Пентагоном и НАТО. 3 года назад в Казахстане резко подскочила заболеваемость менингитом. Подозревали, что в лаборатории произошла утечка штамма. Похожие случаи были в Узбекистане. В Ташкенте, Андижане и Фергане фиксировали вспышки заболевания бруцеллезом. Это происходило почти сразу после открытия лабораторий, где специалисты из США изучали данную инфекцию. Появление коронавируса многие тоже связывают с утечкой из биолаборатории. ВОЗ исключила версию искусственного происхождения COVID-19. Экспертная группа списала все на летучих мышей, от которых коронавирус якобы попал к людям. Впрочем, пока американские лаборатории продолжают действовать по всему миру, не стоит расслабляться. Неизвестно, когда и где обнаружат очередной необычный вирус.